Mean Funny Game. Ну что, давай посмотрим Mean Funny Game. Да, давай. Экстренное сообщение. В городе появились сиреноголовые. Будьте аккуратны. Надо быть тихим. Они реагируют на звук. Что случилось? Я их не боюсь. А мне страшновато. Сиреноголовые могут услышать. Да их вообще не существует. Звуки сирен. Это сиреноголовые! Сиреноголовые! Напугаем их динозавром. Кажется, у меня есть идея. Остановим их апельсинами. Вот тебе! На тебе! Отдай! Они нас купают! Фу, надо сделать баррикаду. Вот это сюда, давай. Сверху. Давай. Фу, готово. Какого? Мне кажется, что пропало. Мне кажется, я знаю, что делать. А что делать? Надо не ссориться, а дружить. Опа! Стоп! Стоп, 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 стоп! Почему же мы ссоримся? Давайте дружить, ребята. Папа, давай пожалуйста, штрих-код. Давай, хорошая идея, им понравится. Сиреноголовые, у меня вам подарок. Что за шум? Вы слышали? Что это? Что это под диваном? Если мы тут втроем, то кто же под кроватью? Монстр под кроватью! Нет, мама, монстр под диваном. Какой кошмар! Давайте проверим. Что тут у нас? Нет, не пригодится. А вот это может пригодиться. Сейчас мы его достанем. Мам, ты сломал швабру. Идея! Давайте его напугаем. Ну как? Напугаем большим динозавром. Сейчас я его напугаю. Динозавр. Я его не слышу. А может быть, монстр хочет, чтобы с ним дружили? Давай угостим его вкусненьким. Ням-ням. Ему не понравилось. Нет. Все любят мармелад. Угостите его мармеладом. Монстр, угощайся.
идея! А может, напугаем монстра собакой? А где же ваша собачка? Виви, ты где? Виви, ты где? Привет, ты где? У Мишки ее нет. И на лежанке ее тоже нет? Я, кажется, знаю, как монстр под диваном. Попробуй собачку. Я знаю, что она любит. Это Виви, а мы думали, монстр под диваном. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал и смотрите следующую серию.